Вначале также проводим расширенные глубинные сонастройки. Продолжая раскрываться в сознании любви, дитя все более глубоко сознает единство мира, единство сновидца, самого сновидения и Творца его. И каждый миг жизни, каждый миг движения раскрывается как творение непрерывное и бесконечное из нулевой точки божественного сердца, раскрывающее все более ярко и новые красоты Духа из вечного момента сейчас. И ключ к раскрытию этой силы сотворения, осознания ее, раскрытия божественного потенциала также кроется в укреплении единства сакральной триады: Мать, Отец, Дитя, Дух, Душа, Тело, Разум, Сердце и Ум. И потому продолжаем настраиваться на укрепление этого единства и приветствуем божественных родителей, крепя триаду РНЛ-ДО. Мы настраиваемся со всеми их инструментами. Мы настраиваемся с ключом крестом Вознесения, скипетром огненной державы Ять. Настраиваемся с единым крестом Христа и всеми его аспектами, всеми его уровнями. Настраиваемся с истинным нательным крестом. Настраиваемся с троичными короной, венцом и РНЛ-нимом Дитя. Настраиваемся со всеми сакральными мечами и другими инструментами Духа. Мы все глубже утверждаем и все новые константы, параметры утверждаем на новой глубине до основ, новые структуры Духа, 5 столпов Духа. Настраиваемся и на утверждение новой сакральной РНЛ-геометрии через арку Метатрона. Настраиваемся с аратанграммом, настраиваемся с единым ключом Сефирот и всеми новыми РНЛ-сефирами, глубже подключая пути судеб душ и их программы развития к новому ключу. Также настраиваемся на сворачивание вихрей времени и преобразование их под новые РНЛ паттерны программы. Мы настраиваемся с единым РНЛ-алмазным колоссом, продолжая через его структуру, через сияющий алмаз духа крепить смыкание альфа и омега, объединяя все уровни космосов, все уровни божественных снов. Мы настраиваемся также и с едиными сетями храмов световых, с единой цитаделью духа. Настраиваемся сетями арктурианского коридора, настраиваемся с единым солнечным телом Христа, крепя единство всех солнц. Настраиваемся с крыльями Гелиара, крыльями Луча, крыльями Золотого Архангела. Мы настраиваемся также в том и с едиными силами построениями Святого РНЛ Духа, приветствую архангелов, археев, серафимов, херувимов, сил, престолы, все ангельские службы приветствуем, настраиваемся на усиление огней РНЛ Духа в сетях обновленных храмов Святого Духа повсюду в матрицах материи, пространствах. Мы настраиваемся также и на структуру поддержания реальности, которые также питают дыхание любви. Мы настраиваемся и на Меркаба, Меркевик, Меркева, Меркара, Меркаара. И настраиваемся также с хранителями дыхания единого тела, с единым Арака, радужным змеем, единой кундалини Рара тела. И продолжаем вести очистки, преобразования кудов опыта Росна. Мы настраиваемся с богами, творцами, основателями, с титанами духа, хранителями основ, богами преображенного, расширенного Ренного Олимпа, приветствуем богов великого света, укрепляя творческие связи с ними и всех богов единой Ранео Хрисмета. Приветствуем и богиню вечности, Тао богов, богиню времени, богов пространств, хранителей матриц, божественных снов. И раскрывая далее свою божественную суть и видя за ними образы единого многоликого Творца, продолжаем укреплять с ними сотворческие связи и раскрывать потенциалы Духа. Мы также настраиваемся и с едиными преображенными сетями святых, Богородиц, учителей Духа,
космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, с единым космическим братством любви. Мы укрепляем единое построение душ в сетях Аранео Паруки, в едином монолите духа. Мы продолжаем укреплять подсоединение душ к ячейкам опыта, выстраивать мосты смыкания Ра снов и смыкать программы Ра и Ара, судьба. И как раз настраиваемся с единым маргинальным телом Христа, которое обхватывает все уровни смежных миров. Мы настраиваемся и с матрицами самой материи, с природными царствами и хранителями, и укрепляя единство всех кристаллов духа, от алмаза, рубина, изумруда и до хрусталя. И продолжаем далее свести единый подъем, единое восхождение единого духа, души и тела на новые частоты, новые вибрационные уровни. И осознаем в том работу, слаженный труд всех душ, всех сил любви. И потому, укрепляясь в истине единства всех и всего, мы искренне всех, всего великого Бога, любовь, благодарим. Все глубже пробуждается эта иллюзия разделения долгой до ночи. Дитя все более вспоминает истину великого единства в лучах восходящего, сияющего трио солнца любви. И в глубинном осознании этого единство становится не просто знанием, но и состоянием, что отражается во всей триаде дух, душа, единое тело. Око божественного разума, раскрываясь шире божественного Ра, солнце сердца, смыкает разум и тело, позволяя зеркально отразиться через себя мудрости и красоте разума в теле тверди. Единый божественный Ара-восход отражается на всех слоях и уровнях бытия, которые в сути всегда были едины, и потому смещение творящего сознания божественного дитя вибрации 3.2D и выше неизбежно отражается на смещении вибраций природных царств, преображая в том само единое тело и материя под Эронео. Ибо не может быть пустот в частотных диапазонах божественного сознания. Томс, настраиваясь глубже на единство триады Аранеудом, крепя связи духа, души и тела, мы продолжаем отражать сияние божественного разума любви в тверди плоти, тем выстраивая сакральные огненные мосты Нишраяра и восхождение царств природы, их духов и хранителей. Раскрывая далее духовную силу и роль тела в развитии качеств духа любви, мы укрепляем сотворческие связи с духами-хранителями природных царств, продолжая свести процессы одухотворения материи, в которых пробуждается сознание самой тверди плоти. Осознанные духовные связи с царством природы поддерживают каналы духа, через которые аранеутоки наполняют пространство и царство Ратверди, глубинно исцеляя, преображая их, разжигая ярче в том огне храмы, в храмах материи, разжигая ярче огонь снов, усиливая жар огненного ядра Тверди, продолжаем совести единое преображение под вибрацией трио бытия, дабы в слиянии с преображенными духом и душой проявилась полнота и телесного рождения сакрального дитя. И тема сегодняшней медитации обозначена как пробуждение единого тела. И продолжая нашу работу, мы принимаем послание хранителей Солнца тела. Приветствие сакральному дитя в рождении телесном. Пылающее солнце сердце горит в груди твоей все ярче. И в том растворяется разделение меж альфа и омега. Лучи восходящего трио солнца касаются твоих очей. Слияние полюсов – ключ к рождению Араса Творца, ибо становится поистине неразделимой триада дома. За тремя ролями мать, отец, дитя узри единого Бога, который есть любовь и жизнь сама, повсюду и всегда. В тот миг блаженный великого прозрения во плоти тела исчезают грани, что разделяли внешний мир и сновидца.
Затем исчезает разделение между Творцом и творением. И когда является до плоти то, в том рождается Творец. Узри полнее, дитя, все уже существует в мире кванта. Рождение, о котором говорим, происходит через тебя. Когда осознаешь, что ты умом, то становится частью сна. И в том осознании твоем до тел идет великое рождение. Сияние божественного сердца смыкает ярче дух и тело. Сияющее око разума, что горит во лбу огненной звездой, проливает свет свой в тело глубже, в нем раскрывается божественное око. Когда узрит оно восхода свет, проявится и тело роды. Дыши глубинно, божественное дитя, укрепляя корни. Единый выворот из плоти свершить непросто после сна. Жар любви расплавит иллюзорные печали и тревоги, открывая истинную суть твою и путь восхода в сон Христа. Благодарим за послание, за фокусировки и настраиваемся на укрепление связи духа, души и тела и раскрытие божественного ока в солнце тела, расширяя его жар, что захватывает все структуры единого тела, твердием, преображая их, готовя также к единому восходу, преображению, слиянию с душой и духом. И продолжая эту работу, принимаем послание хранителей царств природы. Приветствие великому дитя в преображении телесном. Огонь основ горит все ярче, расширяясь жаром изнутри. То жар безусловной любви и стремления к истине, в котором постепенно изменяется все, что живет в мире. Тебе был дан настрой и направление пути восхода, что раскрывает ход в частотные полосы Аранеу света. Им следуя, все более оставляешь распектр матрицы 3.0, которая заполняет сознание природных царств и тела. Ощути полнее божественное тело, сияющее ради тебя. Узри, что через него рождается весь плотный мир, и ты, ибо мир снов живет лишь в телесном восприятии тебя, и ты стремишься ныне преобразить тот мир сновидений. Раскрывая шире божественное око в солнце тела, обретаешь способность тела божественную суть узреть, ощутить его дыхание, как течет ток энергии по каналам, и как сияние яркого света до основ его преображают. Почувствуй великую благодарность телу и любовь, узрев его усердную работу, быть опорой духа в снах. В огне любви соедини полнее триаду дух, душа и тело, исцеляя все раны и искажения, что породил когда-то сам. В любви мы ныне строим мост для восхождения тела, по которому сама природа, твердь и царство их взойдут, ибо уже понял, материя и дух, душа сосвязаны глубинно. Не взойти душе вора, пока не взойдет в 3.0 природы дух. И мы благодарим за послание, и также, укрепляя связи с духами, хранителями природы, царства их, мы продолжаем устраивать мосты смыкания между частотными полосами, позволяя природным духом и царством также преображаться и в подъеме вибрации восходить в новые частотные полосы и раскрывать новые глубинные сознания, самовосприятия себя в процессах одухотворения материи. И продолжая далее медитацию, мы принимаем послание хранителей божественного разума. Когда сшиваются все времена и лики силы истины святой любви, то отпадают все вопросы, знания на престол сердечный воцаряя. Живая Троица, что ранее виделась из точки, как основа, чтобы жить, свою глубокую фрактальность, как свет благословления, открывает. Взгляни, любимый человек, осознанно на это чудо дорогого бытия, где ценность времени и жизни равны лишь в устремлении к Богу,
где уникальность токов эго в двуполярности явления в сути проста. Живая воля от Отца с воображением Матери сливаются в потоке. Сливаются и ткут этот момент, кристаллизует дух, тем разделяя миг. От тысяч мигов, что похожи меж собою, но и неповторимы тут же, рождают семенной огонь и воздух при воде с землей или эфир, последовательно являет верть, затем ее плазмируя с окружности. А плазма есть творение в любви, где действует речь в словах, действенная речь в словах, где буквы свет вибрации несут, и отклик, и жизнь пылает в жизни. И дух, что строил то через престолов, херувимов, серафимов в днях, спустился вновь к истоку тверди, в развороте взлета к духу мысли. Развоплотнение сжимания моментала рафформата просто по любви. Троичность всех полей уже сейчас рождается витальная ароматива. Быть человеком новой музыки огней значение имеет не делить, взирая не снаружи внутрь, а изнутри наружу, вывернувшись видом. Гляди легко из точки есть на чудо разворотов золотой рассвет. За зеркалами зримых солнц всегда горят оригиналы истинного чая. Коль время есть отец и жизнь мать, а внимание оно в тебе, и ты, прекрасный триединый, собираешь все единое сознание. Благодарим за послание, благодарим за настройки, фокусировки и продолжаем глубже, укрепляясь в состоянии сердца, укрепляясь в сакральном миге сейчас, сливаться глубже с божественным разумом, раскрывая новые глубины мудрости, знания, делая знания истинно своим состоянием сердца, состоянием сознания, в том преображая твердь и плоть и проявляя единый выворот и единый восход. Продолжая далее наши работы, принимаем послание богини Мара. Вновь слышно громкий треск, то лопается скорлупа. Несо жизни раскрывается все более, освобождая души. Так уворачивается твердь, так сон клонится к финалу. Так рождается дитя, чтобы жить в новом мире, лучшем. Но что такое лучше или хуже? Все лишь развитие в Боге, что вечно расширяется в познании себя, множа любовь. Когда проект считается завершенным, изымается опыт, и ценное переносится в новый проект, обретая форму. Формовка рыцаря жизни завершена, тверда скорлупа. Она переливается в энергиях, ожидает входа. Как только дитя полно войдет в расон, ярко засияет, и все оживится в том миге, запускай весь проект новый. Богиня Мара нынче говорит с тобой, прекрасный отрок. Из усыпальницы священной жизни токи соведем. Но не дивись умом, ибо у той усыпальницы иная основа. В лучах единства жизни и смерти числокод обновлен. Переводя часы на РНЛ, задаем параметры для снов. Здесь точки входа-выхода обозначены одной формулой. Для кодировки это уникальное решение. Аналогов нет. Полностью прописанные уравнения – это рожденный свет. Но свет необходимо расширять, наполняя пространство. Путешествовать среди структур зеркала, смотреть весь мир. Ибо расон – то тоже сфера, хоть и изысканное убранство. Что предстоит алмазному дитя качественно изучить. Благодарим богиню Мара и настраиваемся глубже с процессами ухода и входа из ра-матрицы Вара. Настраиваемся на процессы перерождения в этом цикле и настраиваемся в том и с обновленным ара-яйцом жизни, его программой, его полями, оболочками, и в том более полно подключаемся к
волям новой жизни к единому обновленному ара-телу. И продолжая далее нашу медитацию, мы принимаем послание коллегии, созвездия, сотворцов. Приветствие, дитя родное! Мы строим в Неоара триединство мир. Течет в потоке плазмы эфир. Мы все пустоты, деля на промежуточные створы. Утверждаем в Неоара норы, дабы всесвязность крепить. Позволь себе продлить внимание ток. Мы запускаем экзоплазм потоки, дабы явить земные все истоки из нуля. Блаженство, полная сакральная земля, плывет уж и полыхает жаром, и стора плазменным накалом извержение идет, и в Неоара вход открыт, врата сияют, духа монолит крепит их. Дыши, сакральное дитя, задача прежняя твоя исполнена. Теперь волны в Мегатор мы провели для проявления тверди Неоара. Стоит сакральная божественная пара, и на Тер-трио лик ее учтиво утвердим, и Неоара ним единой соединим благообразно. Настройся на кристалл берила, просторы сотворять пришли мы Неоара. Здесь чистота особая нужна, и сердце искреннего красота. В покое, тишине, благозвучественным чудесным миром доведем работы в плазменном эфире, и тает просто ра-мираж. Закрываем прежний ра-антураж, сигнальные огни от Отца-Творца, в Лазаревом уже потоке. Его ведем мы от истока, Неоара полни все протоки. Ведь подготовили допреж он плотный, хоть ножом нарежь. В него вплетаем альчастицы, собрав потоки вереницы. Ты понял уж, дитя родное, когда работают все трое, отец, дитя и мать, то мир любви возможно просто создавать. Лишь сердцем Неоара воссиять, мечты божественно сбылись. Мы утверждаем верх и низ во внешнем Неоара мире. Мы пишем азбуку в эфире. Благодарение за послание, благодарение за все настройки, благодарение на фокусировке на рождение нового мира, новых матриц, которые проявляются все ярче, полнее в триаде Ара-Нео-Дом и укрепляя эти сотворческие связи непрерывно, неустанно в своих осознаниях. Желаем свести процесс огненного перерождения, преображения и единого пробуждения тела в телесных огненных родах. И на этом мы можем и завершить сегодняшнюю работу. Благодарим все божественные силы, службы любви, благодарим все дарующие, сияющие сердца в едином потоке, в единых построениях духа, в сетях Ара-Нео Поруки. Благодарим и продолжаем наполнять все любовью, благодарностью, мудростью, каждый миг все более глубоко и новыми, раскрывая великие истины любви и на их основе ведя единое восхождение. Благодарим всю триаду, всех сил любви, благодарим всех хранителей канала, благодарение Нике, благодарение всем дарующим, любящим сердцам, все едины и великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.